Нарыч сразу обращает на себя внимание необычным оформлением. Передние и боковые панели выполнены из черного глянцевого стекла. Отполированные до блеска, они отражают предметы и позволяют печи раствориться в интерьере. Печь имеет вытянутую форму, высота от пола до верхней части 103 см, ширина 53 см, а глубина всего лишь 37 см. Мощность печи 7 кВт. Этого хватает, чтобы отопить небольшое помещение или же использовать в качестве дополнительного источника тепла и эффектного элемента интерьера. Печь конвекционного типа. На задней стенке сверху и снизу расположены отверстия для конвекции. Боковые стенки многослойные, состоящие из 2-мм перфорированной стальной пластины и стекла. Между ними расположен пружинный элемент, который прижимает стекло к внешней металлической рамке. Холодный воздух забирается снизу по всему периметру печи, после чего нагревается от стенки топки, проходит вверх и выходит через зазоры, отверстия на задней стенке и крышки, уже горячим.